Слава Иисусу Христу, дорогая церковь. Я хочу один стих Писания прочесть, который сегодня читал, и он мне помог. Псалом, псалмы Давида, 137-й псалом, третий стих. В день, когда я возвал, ты услышал меня и вселил в душу мою бодрость. Аминь. Давид не знал, что такое магнитная буря или еще что-то, но знал то состояние, когда бодрости нет. Но он знал, как эту бодрость вернуть, возвать. И тут дальше он говорит о том, как он свидетельствовал царям, что он пел. Он, знаете, ему не стыдно было петь перед царями, перед богами, как он пишет тут. Цари со своими богами пришли, но они такие великие, что они своим богам не пели, а он своему Богу пел, потому что у него Бог живой у нас тоже. Братья и сестры, мы живем в необычное время, Бог нас такими испытаниями ведет, всех потрясает. И что мы видим, Ездя, ездим по разным районам Украины? Мы видим, что Господь сильно действует. Он по-особенному людей тревожит. Когда мы разговариваем в разных местах, ездим на на Херсонщину, Николаевщину, не буду перечислять, знаете, это какие-то там. Просто мы спрашиваем у людей, часто собиравшихся полные молитвенные дома, и мы спрашиваем, если бы не война, вы бы пришли в церковь? И многие честно говорят, нет, не пришли. И мы тогда говорим о том Боге, который не перегибает палку, который допускает, чтобы нас спасти разные обстоятельства, без которых мы бы к Нему просто не пришли. И много таких интересных историй были в Посад Покровске. Это Херсонщина, очень разбитый поселок. Там стояла, это был передний край, там стояла украинская армия, и ну, россияне сильно его уничтожили. Сильно, там практически да нет, нет домов целых, или полностью разбиты или без крыши, или еще что-то. Сейчас уже начинают восстанавливать. И до войны, до вот этой, там было всего две бабушки ходили в церковь. Вот как-то так потихоньку, потихоньку все пошло на спад, и две бабушки ходили, но когда все эти события наступили, мы позже приезжали в молитвенный дом, маленькая такая хатка, влетела мина, но не разорвалась, но там настолько было так тесно, ну, может, человек 15, может, поместилось бы. Рядом братья поставили большую палатку, и там приходило, и 60, 80, 100, самое больше 140 человек, люди стояли уже на улице, и мы удивлялись. А знаете чему? В этом районе люди жили с огородов. Там весна раньше наступает, там земля такая черная и родючая, и так все, знаете. И там огороды, когда мы были, у людей были засеяны минами. И им не нужно было туда идти, ну, невозможно было туда зайти, пока им не разминировали огороды, у них было много времени. И это время они потратили на то, чтобы прийти в Дом Божий. И такое бывает. И разное свидетельство, даже у верующих есть испытания. Донеччина. Вот недавно созванивался с братом Красногоровка, где и брат Юрий ездил туда, Ковальчук с нами. И так, и там рассказывают за одного брата, который, ну, любил русский мир, не знаю, в какой причине, я с его не знаю, откровенно, не общались, за него рассказывали, что, ну, ожидая э, оттуда людей, освободителей, как э, говорят в кавычках, он решил немножко разбогатеть. За копейки продавались дома. Он купил себе два дома, он купил себе там буса, все. И знаете, ну, Бог поругаем не бывает. Разбили один дом. Второй дом разбили, бус, маленькая машина осталась, живет в подвале. Но я не злорадствую. Я просто хочу сказать о том, что ну, когда мы ищем земного, Бог по этому земному может так ударить, чтобы мы все же небесное искали. И искали не где выгодно мне будет жить, а искали, что же я для его царства буду делать. Мы ездим еще по разным знаете, местам и видим удивительные вещи. Удивительные в каком роде. Ну, разные ситуации. Вот одна из них, Херсонщина. В одной из поездок, есть такой Камышаны, поселок, в одной из поездок мы проводили служение, пришло много неверующих, предложили молиться, говорили о Боге, который спасает душу и меняет сердце. Мы обычно у людей спрашиваем, вы хотите, чтобы Господь простил вам ваши грехи? Ну, люди, люди не глупые, приходят тем более в Дом Божий, понимают, что Бог может простить, и многие хотят. Мы потом спрашиваем, ну, а сейчас хотите молиться? Да, вот мы в Херсонщине были, там многие поднялись, говорят, да, мы хотим молиться. Поднялось человек 10. И потом мы стали говорить дальше. А вы понимаете, что Бог, прощая грехи, очищает душу? Вы понимаете, что очищая душу, Бог дает новые жизни. То есть все поменяется. Вы хотите перемен? А дело было перед Новым годом. И человек пять села, и одна женщина с места говорит, я еще не готова, мне рано. Я думаю, что у него в голове творилось. Наверное, думает, Новый год, родственники придут, еще что-то. Не готова. Это была суббота. В воскресенье у нас было служение в Николаеве. Ну, церковь побольше, людей гораздо больше было, и тоже много неверующих, та же самая картина. Спрашиваем, кто хочет, встают люди, и мы говорим те же самые слова, говорил. Говорит, дорогие, но ну вы понимаете, что вы обратитесь к Богу, вы покаетесь, и Господь, если от сердца вы обратитесь к Нему, поменяет сердце, даст новую жизнь. Жизнь ваша поменяется, вы этого хотите, и тут стали подыматься мужчины которые сидели до этого. Знаете, женщины более быстрые на какие-то принятия решений. Они их так быстрее схватывают, а мужчины так обдумывают, что-то созревают. И мужики стали говорить, и мы хотим, и мы хотим. Вы знаете, сейчас время, время Господу действовать. Он с нами не закончил, с некоторым еще не начал. Может здесь собрание есть тот, который ну, приходишь, прислушиваешься, присматриваешься. Просто скажи Иисусу сюда, позови Его в свою жизнь. Дай Господу возможность, возможность в твою жизнь войти, в духовном мире свои законы. В Библии написано, призови меня, и я услышу тебя. Я покажу тебе великое, которого ты еще не знаешь, недоступное, которого ты еще не знаешь. То есть мы можем Бога позвать в свою жизнь. И когда мы это делаем, когда мы это говорим, знаете, Бог приходит в нашу жизнь. Маленькое такое еще свидетельство. И э, почему ну, я так, допустим, могу говорить? Ну, есть опыт. Есть опыт. Господь меня нашел в тюрьме, и у нас был старший брат. Старший брат, его звали Эдик, он э, раньше о Боге вообще не думал, но в тюрьме довольно неплохо себя чувствовал. Жил неплохо, у него был собственный спортзал в тюрьме снаряды там все, ну, он такой был здоровый парень, и его в мыслях дьявол вложил ему такую, знаете, мысль стать киллером. Ну, кто не знает, что такое слово киллер, это за деньги убивать других людей. Вот, вот, вот такое бывает. Он об этом потом откровенно рассказывал, вот с этими мыслями он живет, качается, и к нему приходят другие, ну, похожие э, люди, и как-то к нему приходить стал один ну, боксер с Полтавы, я его не застал. Эдика я застал, там Полтавского не застал, я не помню даже, как его зовут. Но этот боксер стал приходить к нему в спортзал, форму поддерживать и заодно там его боксу каким-то приемом учить. Но этот боксер покаялся, стал ходить в церковь, там была э, большая церковь, это Горловка, 27-я колония, большая церковь, посещали нерегистрированные писятники, Очень сильно Бог действовал там, и многие люди спасались. И там э, этот Полтавский очень искренне уверовал и стал Эдику проповедовать, ходить, продолжать в спортзал Эдику проповедовать, говорить об Иисусе Христе. Эдик его очень сильно уважал. Ну, вообще уважаемый был тот человек. И он говорит: меня так и так касалось. Я смотрел на, эти, ну, на, на его переменную, ну, слушал, но ничего не доходило. Вот кто-то, может, здесь сидит, сидит, знаете, не доходит. Ну, бывает же, что такое, не доходит. Ну, я и верующий был, сижу и не доходит. Ну, проблема, наверное, не в ком-то, кто мне говорит или где-то служит, а во мне. И вот, когда ему пришлось с Полтавы этому брату освобождаться, там была такая практика. Эти, эти ну, кто освобождается с тюрьмы, ему все по очереди мыли ноги. Подходили, каждый мыл ноги. И там, когда я был, я другим мыл ноги, когда я освобождался, меня тоже мыли ноги. И вот мыли ноги, и какие-то... Настав, ну, кто-то наставление давал, кто-то пожелания давал, кто-то просто ну, по дружбе что-то хотел сделать, кто-то не делал этого. И Эдик говорит, когда это все происходило, и в конце, в конце, там обычно призывали к покаянию. Покаяние было там, такого я не видел нигде никогда. Не знаю, может где-то вы слышали, что такое есть или нет. В этой зоне покаял, это зона наркоманов, наркозона, и там очень много людей покаялось. Но не все устаивали. А покаяние было необычным в плане чего. Служение шло, как бы Бог касался, в конце говорит, кто хочет покаяться. Вставал, вставал один, два, три, пять человек вставали, и старший брат брал Библию и стал, ну, из Библии говорил, говорит, вы знаете, что вы грешники, ну, конечно, знаем, там уже иллюзий на этот счет не было, такая жизнь безбожная была. А вы знаете, что есть спаситель грешников, все, да, знаем, вот он с Библии читал стихи и давал такое маленькое наставление, давал наставление. А потом говорил, все братья вставали, а человек сто и больше собиралось, и говорит, давайте за братьев помолимся. И братья молились, все потом расходились по отрядам, и потом происходило чудо. Некоторые из тех, за которого молились, приходили уже с новыми сердцами. Но не все. Эдик тоже решил сделать приятное этому Полтавскому, когда пригласили к покаянию, он говорит, ну, я хочу. И ему говорим, мне что-то говорили я кивал и я ничего, может, и не, я даже не мог ничего вспомнить. И вот когда э, за меня помолились, я ушел к себе на отряд. Утром этот Полтавский освободился, я пошел жить дальше, но стали происходить со мной странные вещи. Я был спортсмен, я почти не курил, я почти не пил чай, крепкий чай, как на зоне пьют. Но тут я стал его пить литровыми кружками, курить сигарету за сигаретой. И мне говорили, Эдик, что ты делаешь? Ты сердце свое загробишь, а я не знаю, что со мной происходит. Я стал со всеми ссориться, у меня забрали спортзал. Я поссорился со своим другом, которым ну, несколько лет дружил там в зоне. И я не мог понять, что, что такое. А со мной на отряде говорит, были верующие братья. Наблюдая со стороны, и как-то один говорит ко мне, подходит говорит, Эдик, а ты знаешь, что происходит? Он говорит, не пойму. Он говорит. Ты тогда выходил каяться. Ты это делал несерьезно, но Бог серьезно с тобой начал работать. Едик в таком же состоянии, готовом, знаете, уже перепуганном, говорит, что мне делать. Ему говорят, тебе надо по-настоящему покаяться. И он раздел по-настоящему. И потом Бог его Круто поменял сердце, возродил его дух. Он был старшим братом потом в этой колонии. Знаете, Господь его там использовал. Чему я говорю? Чему я говорю? Мы можем людям говорить о спасении через Иисуса Христа, о том, что людям нужно покаяться, о том, что им нужно Господа Иисуса призвать. И бывает... Ну, люди, ну, они что-то разумом понимают, но сердце еще не готово, так еще это далеко, но пусть все равно обращаются к Богу. Может, здесь есть те, которые уже к Богу молились. У меня друг э, тоже, он сейчас живет в Ровенской области, сам Мариупольский, говорит, я много раз говорил слово «каюсь», но покаялся один раз. Я много раз говорил слово «каюсь», но покаялся один раз. Итак, Бог дает покаяние во спасение. И слава Богу, что Он действует. Братья и сестры, рад быть в вашем собрании. Благослови вас Господь. Пусть Бог благодатью действует дальше. И, знаете, не будем унывать. Я еще раз прочитаю это слово, которое я читал сегодня. Просто мне оно очень ободрило. «В день, когда я возвал, ты услышал меня и вселил в душу мою бодрость». Аминь. Аллилуйя.